Это называется Келомобиль. Он сделан из пластика, и поэтому он не гниет. Точно так же, как и наши дома и бани из Кела. Это Fiat Topolino, и он такой же экологичный, как и наш материал. В данном случае потому, что он электрический. А находится у нас он здесь для того, чтобы максимально эффектно встречать наших заказчиков на нашей выставке. А еще он умеет дрифтить. Но это не точно.